Всем привет! С вами Бонсай сначала, канал Бонсай сначала 65. Такой у меня канал. Я здесь развожу бонсайчики, формирую. Хочу вам показать. Вот у меня был бонсай, вернее я формирую в стиле гранат, в стиле вот, порыв ветра. Вот такой он сейчас на сегодняшний день осень. Он, конечно, весь парень трепался, потому что ему нужна формировка. Потому что он это самое. Пересаживать я его не буду. Здесь листья, он стоит у меня на лоджии до конца, пока не сбросит листву. Сейчас я его сформирую и обрежу чуток, потому что он такой сильно не нужен, длинный уже. Мне его дома ставить будет некуда, поэтому я сейчас на зиму обрезаю, чтобы сделать их компактными кусты, чтобы они место меньше занимали. Сейчас пока стоит вот здесь травка закид, стоит он у меня он так, вот, чтобы эти цветы тянулись так. Вот сейчас я проведу обрезку, все, что можно, все, что не нужно и все, что лишнее. Во-первых, посмотреть, что здесь лишнее. Пока что я ничего еще не вижу лишнего. Эта проволочка поддерживала веточку. Эти все веточки вроде как живые. Вот это пошла куда-то вверх. Мы его здесь, я его обрежу вот здесь на две почечки. Она мне не нужна такая длинная здесь. Здесь все живые вроде ветки. Только мы его сейчас сюда заплетем немножко. О. Вот эта ветка длинная, мы ее тоже срежем вот так. На две почки вот здесь. Две почки вставляется. У нее почки по разные стороны разбегаются. Как раз. Вот так стоят. Буквой Т. Эти листочки я сюда в горшок кидаю. Потом, конечно, буду чистить, когда домой носить буду все эти листочки. Сейчас пока не надо, потому что там прохладно. Так, дальше у нас что? Снизу можно будет листочки эти пообрывать лишние. Здесь целая ветка. Вот эта ветка, она еще непонятна. Живая она, не живая. Сейчас я ее кусну и посмотрю. Потому что она живая. Просто листочки сбросила. Так, эти все здесь нормально. Далее веточки. Дальше продвигаемся. Вот эти, здесь их набухло. Вот эту ветку мы сейчас она такая не нужна вообще здесь. Мы ее обрезаем. Вот эта ветка тоже, как бы здесь и так толсто все. Поэтому мы ее... не, сейчас извиняюсь. Вот это. Ну, в принципе, да, вот это можно тоже будет так обрезать на эту веточку. Раз, пока что так. Эту пока ветку я сейчас трогать не буду, посмотрю. Эти ветки я длинные вот так обрезаю. По почкам обрезаю, короче. Почки оставляю, там проснуться или не проснуться, неизвестно. Вот эту я тоже. Эту можно слабить. Вот тут две почки есть, там обрежу. Эту я, видите, обрезал, она отдала. Я сейчас еще вот так на эти две почки обрежу. Так вот. И сейчас с этой стороны посмотрим, что здесь обрезать. Эту я тоже сокращу, это нижняя, это на средняя. Сокращу вот на эти две почки. Можно их оборвать. Листочки, которые уже слабо держатся. Они уже в руках остаются. В принципе. Так, а вот эту веточку, сейчас я гляну. У меня вершинка вот эта, она у меня совсем упала. Ее немножко приподнять так надо. Или вот это просто. Сейчас, посмотрю, у меня лицевая сторона вершины, вот она у меня. Она, в принципе, так должна быть. Просто вот это, мне кажется, лишнее. Что здесь? Вот это я, скорее всего, ветку. Ну вот она толстая. И это толстая. Это что-то она как-то... ну это сейчас я обрел.
А вот это я наверное, полностью удалю ее. Она такая не нужна. Вот эту тоже я ее в прошлый раз удалял, но как бы я думал вниз, поэтому наверх пошла. И я тоже, наверное, скорее всего. Сейчас посмотрю. Вот эту может. Вот эту. Веточки сухие такие. Все проблемы. Вот эти ветки оставлю для утолщения здесь столика. Это одно. Так, а здесь мне вершинку маленько приподнять надо будет. Здесь ничего не пробудилось, я хотел здесь вплести, а снизу не захотел, только одна пробудилась, возможно, я потом еще. Сильно он и не вырос такой, только ветки длинные внизу не захотел пробуждать. Сейчас я вот это немножко, наверное, подниму вот так чуть-чуть. Лигатурку наложим на нее. Чуть-чуть. Так, немного приподнимем. А возможно, вообще-то зачем приподнимать? Со стороны надо смотреть. Нет, не надо ее приподнимать, она вот так хорошо смотрится. Если высоко приподнять, получается уже не порыв ветра. А вот так вот лучше будет. Так, вот эта веточка, она... Я ее в прошлый раз обрезал. Я ее, наверное, сейчас здесь сокращу вот на эту две почки. Вот. Так. На эти две. Так. Ну-ка, сейчас еще надо поглядеть разочек. Если я уберу, она некрасиво будет смотреться. Получается, здесь как обрубыш будет. Ладно, мы ее оставим так, пусть тогда. Вот эту только вот верхнюю. Боковой нет, была бы боковая, она тоже верхняя почка почему-то идет. Вот вроде боковая, вот проснется, а нет, наверх тоже. Вот здесь может боковая проснется на это. Потом можно будет вот так выгнать, в принципе. Так может быть. Пока что пусть так. Ну так, тут обрезку совершил. Сильно здорово. Уже обрезать не буду ничего. Это у меня тыльная сторона. Это вот. А вот это у меня идет лицевая сторона. Это я веточку поддерживал, чтобы она это. То она провисает. Проволочку так я не буду убирать. Можно перекрутить так просто. Чтобы по новому месту закрутить. Чтобы ветки как бы это не перетягивало. Сейчас посмотрю, если она не будет держаться. Она, видите. Ну, в принципе, она сейчас вроде держится и так. Значит, можно будет снять проволочку с нее. Она окрепла чуть веточка, то она была слабенькая сильно. Вот. Так лучше. Вот она уже сама держится. Хиленький-то. Тут окрепла. Вот здесь бы утолщили две веточки, и хорошо было бы. А вот это можно будет потом. Вот вообще было. Удалить, не знаю, как лучше что сделать. Вот это вот удалить вообще вот так. Ну-ка надо посмотреть, как будет, если ее удалить-то. Она смотреться не будет. Так она создает как раз хороший порыв ветра. С этой стороны. Справа. Налево дует. И северный ветер ударил прибой. Вот. Даже это сюда загнулось. Я как держу его так. Я говорю, чтобы вот не гнуть лишний раз ветки, а когда это, я его ставлю вот так. Вот видите, у меня здесь ямочка вырытая. Я сюда так поливаю, оно так все лето стоит. Потому что уже все равно же вертикально это. Вверх. И столик нагинаешь, когда он так вертикальные ветки. А так, если бы я оставил, он бы весь пошел вверх. А так он, видите, сам по себе. Вот, пожалуйста, посмотрели, порыв ветра. Опять ставишь, чтобы он так рос. Вот такая небольшая обрезочка. Без пересадки. Пересаживать я, наверное, буду уже весной в новую землю. Сейчас пока не надо ничего трогать. Это я его придавливал камушком, так и стоит. А теперь я опять отправлю его на лоджию. Опять замульчирую здесь немножко, чтобы он не замерз.
корешки не замерзли. Вот это я мульчирую здесь так. Вот это и вот эту вот ямочку тоже. Туда водичку поливаю. Вот. Все, я отправлю опять на лоджию до уже совсем похолодания, когда он уже голенький будет. Его домой заносишь, он начинает распускаться, потому что он уже думает, зимок прошла, только короткая плохо что. Я его садил когда? Я его садил так в 16 году. Ему уже 4, скоро 5 лет будет. 17.04. В апреле. 17 апреля садил. Это будет... Что он будет уже? 5-й год, что ли? В апреле еще 5 лет будет. Что-то маленький какой-то. Ну, вроде вон. Может, это не от него дырка. А может, от него. В этом году он мало вырос. Он первый год хорошо вырос. А в этом году что-то неудачно. Что-то не знаю почему. Но когда я уезжал, поливали скудненько. Приходили, чтобы это... Самый рост, когда был. Поэтому он сильно-то и не вырос. Ну ладно, все поправимо. Главное, что он живой. Вот такой у меня порыв это. Всем пока-пока. Сам был канал Бонсай сначала 65. Кому интересно мое видео, заходите. Кто интересуется бонсай в домашних условиях, которые можно из чего-то из подручных, как говорится, вырастить. Вот из семечек граната выращен, пожалуйста. Там у меня еще есть косичка, покажу тоже. Вот такие вот можно бонсайчик вырастить. Когда он распускается, листочки зелененькие, очень красиво смотрится. Вот его, допустим, для фотосессии сделал. Он даже сейчас смотрится, мне кажется, хорошо, без листиков. Вот именно что сейчас он, наоборот, хорошо смотрится, что листья все ветром сорвало уже осень. И вот такой прекрасный гранатик стоит. Все, пока-пока. Больше задерживать вас не буду. Всем хорошей еды на столе, вкусной. Удачи. Здоровья, конечно. В наше такое время всем здоровья.